Как перевелись барсы в Сибири? Давным-давно жил-да был старый-престарый старичок, и был у него такой же старый конь Савраска по прозванию Губошлеп. Очень любил старик своего Савраску, и вот однажды купил ему новые хорошие подковы. Обрадовался Савраска, глядит, не наглядится на свой наряд, не утерпел и побежал показать себя соседям. Идет и губами шлепает, а все, кто не встретится, остановятся и говорят: «Ба, у Савраски сегодня обновка, и какой же он красивый стал! Или это другой Савраска?» «Нет, это я, Савраска Губошлеп», — гордо говорил Савраска и шел дальше. Шел, и вдруг навстречу ему барс полосатый, звериный царь. Обмер со страху Савраска, головой трясет и губами шлепает, так, что брызги летят. Но видит, что барс полосатый стоит и ничего ему худого не делает. Расхрабрился Савраска и спрашивает: «Кто ты такой?» «Я барс полосатый, звериный царь. А ты кто?» «Я Савраска Губошлеп, над всеми скотами начальник». Испугался барс полосатый, что у него противник есть, и говорит: «Нехорошо быть зверям с двумя начальниками. Давай силы пробовать. Кто победит, тот и начальником будет». «Ты хорошо придумал, — говорит Савраска Губошлеп. Давай силы пробовать». «А как мы будем пробовать?» — спросил барс полосатый. «Вот лежат камни, — говорит Савраска Губошлеп. Кто из них искры ногой вышибет, тот и сильнее. Начинай!» Начал барс полосатый лапы камни расшибать. Ничего не выходит. Бил, лапы в кровь исцарапал, а искры нет и нет. «Ты, — говорит Савраска Губошлеп, — далеко тебе со мной тягаться. Да как двинет обеими задними ногами, искры так дождем и посыпались». Испугался барс полосатый и бросился бежать. А Савраска Губошлеп посмотрел, куда тот путь держит, да скорее в другую сторону. Бежит барс полосатый, а навстречу ему медведь и спрашивает: «Что ты так скоро бежишь?» «От Савраски Губошлепа убегаю». «Что ты?» — говорит медведь. «Нашел кого бояться. Покажи мне, где он. Я его сейчас съем». «Вот тут недалеко», — показал барс полосатый. «Да я не вижу». Тогда барс полосатый взял и поднял медведя кверху. Держал и спрашивает: «Видишь?» А сам и не замечает, что своими лапами задавил медведя насмерть. «Ну что, видел?» — спрашивает барс полосатый у медведя, опуская его на землю. А тот и не шевелится. «Бедный медведь», — сказал барс полосатый. «Он увидел Савраску Губошлепа и умер со страху». И пустился барс полосатый бежать еще сильнее. Бежит, а навстречу ему серый волк. «Что так скоро бежишь?» «От Савраски Губошлепа убегаю». «Вот нашел кого бояться, — говорит серый волк. — Покажи мне, где он, я его сейчас задеру». «Смотри, и ты не издохни, — сказал барс полосатый. Медведь его только увидел и сразу дух испустил. «Ну, — говорит серый волк, — я их сотни-две задрал, да не пропал». «Ну, смотри, — сказал барс полосатый и поднял серого волка кверху, а тот сразу и захрипел в его могучих лапах. «Вишь, хвостунишка, поди и рассмотреть-то хорошенько не успел», — сказал барс полосатый, бросил волка и убежал без оглядки за дальние горы, за глубокие долы, за темные леса. С тех пор и перевелись барсы в Сибири.